народного депутата Андрея Белецкого поступило множество жалоб по поводу стихийной торговли возле метро «Героев Днепра». Совместными усилиями с департаментом благоустройства, районной администрацией Абалони и приемной народного депутата Андрея Белецкого вся стихийная торговля была перенесена в рынок. Как вы относитесь к тому, что всю стихийную торговлю перенесли на рынок? Положительно. Положительно? На тех отсюда только так. Да. По стырной отношении. Я за те, що взагалі на всіх станціях метро так зробили. Правильно, повинні соблюдаться гігієнічні норми. Дуже красиво, що чисто, як водою пройти, як водою свободно, все. А то базарі пусті, а вони всі отут, наче тут даром дають. Очень положительно і я вже. расписалась и адрес написала. А. только положительное спасибо и спасибо тем людям, которые решили этот вопрос. У черни месяце поточного року была проведена спільна нарада керівництва районного управления, районной державной администрации и керівництва волонтерской организации «Полку Азов». Були напрацьовані ряд, був напрацьований ряд практичних заходів, які на даний час втілюються. Вживаються заходи щодо недопущення стихійної торгівлі. На даний час особи, що здійснювали таку діяльність, їх місце перенесено на територію ринку. Люди, которые торговали возле метро «Героев Днепра», теперь торгуют в рынке. Те, которые выращивают продукцию своими руками, не платят за арендное место, а более крупные предприниматели платят половину стоимости от стоимости аренды. Хай-фси тут. Вот то. На фси стоит тут. И тут частично, тут у нас вообще частенько на аллее, там бог знает, что можно. Тут самое доброе. Как стало известно, некоторые организации присваивают себе перенос стихийной торговли в рынок. Но при этом никого, кроме приемной народного депутата Андрея Белецкого и облдержадминистрации администрации, здесь не было. погодня да. дня! На что вы подписи? предмет очистки рядов от стихийной торговли. Ага. Да, ну, можно написать. Ну, известно. Ваша фамилия? Полей. Слава. Слава. Игорюна. 93. Что треба? Плюс, плюс если я за это, так? Да. Так, плюс. Будь ласка, ваш підпис. Все а хто краще? тут розчистив? Київська міська державна адміністрація. А з ініціативи кого? Віталія Володимирович. Угу. Дякую. Далай. Далай. Угу. Далай. Учка, так, окей. А як ви относитесь до переносу стихійної торговлі? <звук> Что, а, не, что, там есть миссия, в да. рынке да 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 ну тут нормально, это нехорошо. Да а вы слышали, кто ну, это сделал? Ну кличко сказал. А кто сказал вам? А, ну, что, ну, Сказали, да. что кличко перенес да, стихийную перенес, торговлю в да, рынок. Да, рынок. Подскажите, пожалуйста, а кто способствовал тому, что рынок очищен и здесь сейчас никого нету? Все переместились на торговлю на павильончик. Ну мы передали более тысячи жалоб на камень я думаю, что это Вы просто говорите, что вы это все организовали и сделали. Как бы это не совсем так и не совсем точная информация, правдивая. Это занимался правоохранительные органы оболони. Этим занимались цивильный корпус Азова, помощники депутата Андрея Белецкого. Этим. А вы, люди подходят к палатке и вы говорите, что это вы сделали все. Но я знаю о том, что, что не было информации такая, что мы передали. Сказали, То есть да". вы считаете, вы собрали... И это их не ответ. Да. Спільні заходи, які проводяться працівниками міліції районної адміністрації та волонтерами полку Азов, спрямовані на створення належних умов для торгівлі і ніякому ні в якому разі не направлені на те, щоб перешкоджати чи завадити торгівлі людей. Приемная народного депутата Андрея Белецкого берет под личный контроль эту проблему и в дальнейшем будет способствовать созданию условий как и для покупателей, так и для продавцов.